И когда я вам рассказываю, что э, появление человека на Земле – это целые, это э, эксперименты э, высших существ и всей структуры божественной, вы должны понимать, что мы участвуем в этом эксперименте. Добровольно. Да, мы, мы сами захотели участвовать в этом эксперименте. Мало того, я вам хочу сказать. Там очередь стоит и желающих участвовать в этом эксперименте. Материализоваться на Землю не так-то просто. Там стоит миллиардные очереди, чтобы материализоваться. А мы, придя сюда, не используем тот период, который нам отведен. Для этих э, возможностей э, становиться более, э, ну скажем так, более развитыми, да, и получить один опыт, второй опыт для того, чтобы развиваться и двигаться в более высоким частотам. Мы не используем, мы находим какие-то ценности физического уровня и развиваем их. Потом, когда мы оставляем физический мир, поднимаемся туда, и мы понимаем, что из всех тех уроков, которые мы собирались пройти на этой земле, в общем-то, не прошли ничего. Или прошли там 30% положенных уроков. И тогда мы снова возвращаемся. И вот это называется реинкарнацией. А очереди Значит, мастер нам говорил следующую фразу. Универсальщики в очереди стоять не будут. Да, мы стояли в миллиардной очереди, чтобы спустить универсальщики в очереди стоять не будут. Мы спрашивали мастера, почему мастер? Он сказал, Бог в вас столько вложил возможностей. Вы можете отправлять нуждающие души. Вы можете создавать условия для ну, снятия турбулентности. Вы можете использовать универсальную энергию для роста растений. Вы можете использовать универсальную энергию для вашего использования на уровне вашего здоровья. Вы можете очищать кровь, вы можете очищать э, пространство, вы можете очищать пищу, вы можете помочь человеку осознать ту или другую ситуацию себе и человеку. В Бог вас столько вложил возможностей, Он открыл вам всю систему. Чакр, этот процесс никогда он не делал ранее, и не потому, что мы с вами такие великие, это, это сделал Бог или допустил это Бог, а только потому, что сейчас это необходимо земле, необходимо пространству.